Так, ну вот предварительно выстучил. Теперь будем доводить до нормального состояния.
закончен капот. Вот так получился. Вот. Как бы предварительно. Уже все тут нормально. Все, капот закончен. Будем продолжать дальше.
закончено крыло. Выглядит вот так. Вот. Вот тут кантик идет. Здесь вот. Здесь все вытащено. Здесь тоже по плоскости. Тут тоже была ямка. Вот таким вот образом выглядит. Вот. Вот. Ну и машина. Значит, здесь была вмятина, вытащили. Значит, капот. Капот. Вот так вот по шпаклевочку. Здесь будет вообще минимум шпаклевки. Значит, навесил бампер. Бампер тут двумя болтами прикрепил. Одел на направляющее. Вот внизу нигде пока не крепил. Машина уходит в малярку. Значит, ресничка здесь. Ну вот таким вот образом все выглядит. Реснички нет, разбито. Вот. Вот так. Значит, вот он. Клык или как его назвать. Ну, в общем, сочинил я тут его, приварил. Вот так вот. Вот таким вот образом. Не заводской, но держать будет. Здесь у нас вот так вот поднимется. Тут еще болт есть. То есть вот и как-то так. Вот и все. Машина уйдет в малярку. Все, крыло. Здесь вот зазор. Ну, лазовский зазор. Такой, как положено. Здесь можно еще немножечко сюда подать, болтик открутить. В общем, вот так вот. Все. Спасибо. До новых встреч.